Тысячелетия прокочевал народ мой по пространствам времена. И вот вошел с другими в 21 век и сохранил обычаи свои, а это значит, сохранил себя. Неписанных законов древний свод народы чтят и дышат ими так, как прежде предки их, так и теперь потомки. Это воздух жизни их. Памятных времен, сквозь тьму столетий, сквозь древность и небес аквамарин, летит, как снег, стремительно, как ветер, легенда снежных далей, северных оленей. Когда-то давным-давно на бескрайних просторах тундры и тайги во время кочевья родилась эвенская девочка и нарекли ее Долгунча. На радость всему стойбищу росла Долгунча смелой, отважной, не уступая ловкости и силой духа юношам и сверстникам. Справлялась со всеми тяготами жизни в охоте, в быту оленеводства. Росла Долгунча, соблюдая заветы и наказы предков своей земли. Обряд для Эвена священен всегда. В нем души ушедших и их голоса. Покуда обряд в каждом сердце живет, жить будет вечно эвенский народ.
Эвенский ансамбль «Аюна». Ваши аплодисменты талантливой, самобытной молодежи севера. В праздничном проекте принимает участие носитель эвренской культуры, популярный исполнитель отличной культуры Республики Саха-Якутия Александр Погодаев. Держает деревья могучи, здесь вот тишины нарушал, лишь ветер ласкающий кручи. Держи нам душу разлетал, не жбился родней, словно венка, на сером леске у горы. Да тихая песня Генка звучала до поздней поры. Он шел по тропе своих предков, он жил по законам отцов, и каждая птица и ветка его узнавала в лесу. И не тут теперь на чужое, а ветром тянуши свой след. Прогресса бездумные пули рассеяли их по земле. Они по асфальту шагают, летят над огромной страной. И не все языки они знают, а только не знают родной. Встают чужура и снова душа холодеет моя. Это старинное слово. Вернется ли в эти края? Заветы наших предков, о чем они говорили? Не забывайте свой родной язык, свои традиции, свою культуру. Нет языка, нет народа, а это вырождение нации. Вот о чем писал автор этих строк, народный писатель Якутии Андрей Васильевич Кривошапкин. Спасибо. Thank you.
Бергамот, Элден Дизайн. Дай мне, эй, мне.
всего самого хорошего. Будем на мед. А мы все же ромаку. Праздникам! Спасибо!
Дорогие друзья, уважаемые гости проекта «Заветы мира предков», просим вас присоединиться к нашему хороводу. I'm a toy, head and gulle, head and gulle, head and gulle, head and gulle,